Корчегина. Вновь за окном весна клокочет, а сердце трепетно стучит, а память помолчать не хочет, а память с нами говорит. Была весна, и в 41-м из гор еще неслись ручьи, войны еще не знали вербы, и громко пели соловьи. И все дышало тишиной, страна работала, жила, блистало небо синевою, и вдруг нагрянула война. И ты шинель надела, пилотку на кудрявый чуб, ты не хотела быть без дела, легли морщинки возле нежных губ. Хотела б я тебя увидеть, о чем-нибудь поговорить, я не хочу тебя обидеть, мне б только кое-что спросить. Ну что ж, я здесь, я за спиной, хотела говорить, скажи. Я слышу холод, я не скрою, какая ты мне, покажись. Ты не увидишь, бесполезно, да разве это важно так? Ты знаешь, ведь неинтересно, живется вам на свете как. Какие басни тут проблемы, какая нынче молодежь, какие трогают вас темы, век 21-й, чем хорош? Век 21-й очень классный, в нем все, нам интересно жить. И молодежь у нас прекрасна, хотела б ты у нас побыть. Мы бы пошли на дискотеку, сходили б вместе на каток, послушали б с тобой кассету и посетили б кабачок. Да в кабачок мы не ходили, но танцевать могли. Мы тоже молодыми были, и нас дороги вдаль вели. А как с любовью? Было это, знакомо это чувство вам, когда зимой, как будто летом, все делишь с милым пополам. Любовь знакома, как иначе, все у нас земле на ней стоит, мы больше за ее удачу, а сердце, знаешь ли, болит. А на войне не страшно было, вдруг пропадешь, погибнешь вдруг, и как тогда твой будет милый, любимый и надежный друг? Когда за Родину мы стали, надев шинели сапоги, мы о любви не забывали, на войну вместе с ней шли. Она в окопы согревала, она в атаке шла вперед, и устали, и лжи не знала, как сердце знает, она жжет. Я прошлое по книгам знаю, вы тоже люди, вы метели, и память с возрастом не тает, ведь мы живем вдруг в двух измерениях. Мне кажется, что мы подруги, я чувствую это каждым нервом, и протянула к тебе руки из года нашего, да в 41-й. Я вам завидую, девчонки, у вас всю жизнь впереди, вы можете даже с ребенком не этот путь уж не пройти, и церкви мне не повенчаться, фаты не снимет муж, жених, с друзьями нам не постречаться, навеки голос мой затих. Прожили вы совсем немного, но в жизни ярким был ваш путь. Вела вас светлая дорога, вам не дано с нее свернуть. Вы шли на фронт, осознавая, где брали столько духа, сил. Шли на врага, о смерти зная, никто пощады не просил. Спасибо говорим за память, не зря мы шли под пулемет. Хоть груз тоски на сердце давит, не зря погиб родной мой взвод. Вы только память сохраните вперед на долгие года. Пусть люди стали и граните, а нас напомнят вам всегда. Тебе пора? Уже уходишь? Я не успела все спросить. Дорогу к звездам как находишь? Я показать хочу, спросить. Зачем к звездам? Не спешите. Вы так красивы, молоды. Живите, радуйтесь, дышите. Над вами больше нет беды. Прощай, нам больше не встречаться, за нас пусть память говорит, приятно было пообщаться, душа по юности скорбит. Как жаль вас, девушки-подружки, ушли так рано никуда, и никогда для вас, девчушки, не упадет с небес звезда. Никто не назовет любимой, не поцелует под луной, не быть тебе, родная, милой, единственной и дорогой. В роддоме крик твой не услышат, тебе не доведется знать, как ночью твой ребенок дышит спокойно, когда рядом мать. Нам жизнь однажды всем дана, и я хочу сейчас сказать, насколько трепетна она,
нельзя ее нам прожигать. Наркотики, табак и спид, вся молодежь сошла с ума. Все это нации вредит, вдруг выродится так она. Фашисты убивали молодых, а мы в себя стреляем сами. Здесь нет сейчас своих чужих, так что же происходит с нами? Давайте будем сообща бороться с этой бедою. Ведь мы так молоды, друзья, да нам нужно встать одной стеною. Тогда от нас отступит враг, ведь победили в 45-м. И взвился над Рейхстагом флаг, а мы ведь внуки тех солдаток.